на конкурс. Дети читают стихи. Злодея Валера, 7 лет, Шадринск. Береза, Сергей Есенин. Белая береза под моим окном накрылась снегом, точно серебром. На пушистых ветках снежной корой распустились кисти белой махровой. И стоит береза в сонной тишине, и горят снежинки в золотом огне. А заря лениво, обходя кругом, обсыпает кисти новым серебром.